Так, видео пошло. Вот, приобрел сегодня вот такой вот какой-то американский кондиционер для ремней. Инструкцию читать не буду. Ну, в общем, встряхните при заведенном двигателе на холостых оборотах. О, тарахтит. Пойдем шиканем на ремень. Посмотрим, будет он, сука, скрипеть, блядь, или нет. Нахуй, опять наебали производители на... Не знаю, там будет слышно или нет в камере. Так, сейчас капот открывается. Опа! Зима. Зима. Видите, вот у нас одеялка. Во. Не знаю, слышно или нет, но такой свистец какой-то стоит, блин. Вот. Сейчас попробуем мы его туда шикануть. Будет пропадает или не пропадает. Блять, не видно ни хера. О. Опа, свист-то пропадает. Так, сюда как-то неудобно лить. Сюда будем сюда. Не совсем удобно снимать и сразу лить. Но свист реально пропал. Так что, значит, работает эта штука. Правда, плоховато видно. Вроде бы ремень. О, красота. Все, свиста нету. Так что можно пользоваться. Ну, чуть позже, потом, если что, посмотрим, повторится свист или нет. Ну, реально ремень такой стал, как чем-то покрытый, блин. Но сюда залазю. Все, наверное, хватит, больше не буду поливать. Такой стал как новенький. На тебе еще чутка. О. На тебе еще. О. Ну все, вроде бы, свиста нету. Так что не реклама, тупо какая-то хрень умбро, вроде бы работает. Кондиционер, вот такой флакон. Хотел купить софт 2 девятки, не было в продаже. Так что пришлось брать вот такой вот баллон. Вроде работает. Свист прошел, все красиво.